ремонт по картинкам сделать нельзя. И как минимум я не рекомендую. Вам нужно продумать эргономику вашего конкретного пространства, планировки вашей квартиры индивидуальной, где будет мебель, как вы ее будете использовать, где будут розетки, где будет сантехника, даже где будет свет. Все это вам нужно продумать. Когда делают ремонт только лишь по картинкам, это все будет сделано как получится. Допустим, у нас была ситуация, когда мы делали такой ремонт, и у нас тумбочка открывалась в туалет. Это все ложится на плечи заказчика, переделки, время. Поэтому обращайтесь к нам, специалистам, и мы сделаем вам хороший проект с хорошими картинками.